Хотілося б запитати у вас якраз таки про теракти е, дуже багато останнім часом розмов про те, що Росія їх планує. Знаємо про те, що вдалося деякі з них зупинити, які планувалися на першу половину травня. Чи надалі Росія не покинула свої надії на і, і дії теж щодо того, щоб провести теракти на території України, можливо, ще в світі або ж на території своєї держави з метою звинуватити Україну? Россия не оставляет этой мысли, но самые главные теракты, которые она осуществляет, это жестокие обстрелы мирного населения. Это самые главные теракты, которые она будет продолжать осуществлять. Все остальные теракты другого рода ей не удастся осуществить. А, Вы говорили, а да, вот буквально нещодавно про то, что будут певные изменения, сутевые изменения в а давайте так зазирнемо трішечки наперед и подивимось, яким взагалі буде літо для України, наскільки хороші, не дуже будуть ці изменения. Самым успешным месяцем лета для Украины будет август. Июнь будет очень сложным месяцем, который, знаете, как много сомнений посеет у людей. Июль это будет тоже все посвящено еще переговорному процессу. То есть тут идут дебаты, дебаты и очень такие жесткие. Вот самый успешный месяц показывается август. Но я хочу сказать, дорогие мои, какие, какие, какие бы прогнозы ни были, все равно я летом приеду в Украину и у нас состоится с вами медитативный ретрит Буше по традиции с 20 по 30 июля. Я вас приглашаю. Ретрит будет называться Аюрведа и Тантра, потому что первый, э, первую часть дня мы будем Заниматься, то есть меня люди попросили, чтобы я почитала лекции. Эти лекции будут касаться оздоровления, аюрведы, э, самодиагностики. Эти, естественно, лекции будут отдельный блок лекций по метафизике тантры. И, конечно же, самая животрепещущая тема, которая волнует всех, это взаимоотношения, любовь, взаимоотношения в паре. Вот из таких трех блоков будет состоять цикл лекций они будут длиться 8 дней, весь ретрит будет длиться 10 дней, кроме лекции у нас будет много всего другого, тантрические ритуалы, рукоделие, много приятного. Я вас приглашаю, вся информация у меня на сайте, кто хочет, присоединяйтесь. И, конечно же, август месяц я бы хотела посвятить август и сентябрь оздоровлению людей. И в эти месяца я буду в Одессе проводить панчакарму. Это глубокий детокс организма, тоже есть возможность записаться, пройти панчакарму двухнедельную в Одессе. Поэтому тоже это, эта вся информация будет на сайте или пишите мне на почту или в соцсетях. Взагалі, ви зараз да, почали говорити за літо за ці всі події, ми знаємо, що є певні дати, важливі дати, в які можна навіть так в ну, ідеалі, звісно, приєднатися до ретриту. Але якщо немає такої можливості, можна в домашніх умовах щось робити або щось категорично не робити для того, щоб якось поліпшити своє життя. Чи є влітку такі важливі дати, і що варто робити під час них? влитку этих дат очень много. Просто открывайте ведический календарь, и там все написано. Он у меня сейчас не под руками, но вот если вы откроете его и почитаете, что происходит в июне. А что у нас происходит в июне? В июне у нас самое важное событие — летнее солнцестояние. Летнее солнцестояние с 21 на 22 июня — это такая важная точка нашего года, которая опять-таки запускает очень много процессов. Обязательно проведите этот день в духовных энергиях, обязательно проведите его на природе. Традиционно летнее солнцестояние я отмечаю на горе Ведьм в Элизасе, недалеко от Страсбурга, недалеко от города Саверн и у нас там школа видим, и каждый год мы проводим там грандиозное такое мероприятие с ритуалами, с тантрической пуджей, и тоже я туда приглашаю тех, кто живет в Европе, с 21 на 22 мы празднуем летнее солнцестояние, это самая важная дата. Июль месяц, ну, июль месяц очень важный праздник. В июле это Гуру Курнима. Гуру Курнима Пурни, это полная луна. На полнолуние в июле празднуется почитание всех учителей. И вы знаете, у каждого в жизни есть учителя. Не всегда это учителя, даже люди. Иногда это бывает, как говорят, учитель книга. Учитель может быть ребенок, учитель может быть. Да, абсолютно разный. И вот в этот день мы, конечно же, в первую очередь почитаем и вспоминаем учителей, которые изменили нашу жизнь, изменили наши взгляды, изменили наше мышление, дали нам духовную энергию, дали нам возможность преодолеть что-то, научили каким-то навыкам, которые вывели нас на новый уровень. Поэтому этот праздник мы будем праздновать как раз Буше, Гуру Пурниму, а все люди, кто дома, в этот день тоже поблагодарите своих учителей и мысленно, даже если ваши учителя уже не живы или вы не имеете с ними контакта, хотя бы хоть как-то к ним обратитесь, потому что вы в ответ получите огромный поток энергии и огромный поток знаний. Но это такие вот основные события я назвала, а еще очень много событий, которые написаны в ведическом календаре, и уже, уже у нас прошло полгода, календарь еще до сих пор продается, но я что хочу сказать, что я наконец-то хочу людям сделать подарок, и уже остаток тиража мы будем людям дарить. И э, смотрите, у меня будут условия, как получить этот подарок, как получить календарь ведический от Марии Ланг подарок. Необходимо будет подписаться на мой канал в Ютубе. Мой канал в Ютубе называется Мария Ланг и мой персональный профиль в Инстаграм, который называется Мария Ланг Коронешвари. Подписывайтесь на эти профили, э, там все условия будут, и вы отправляете адрес, и вы получаете подарок, календарь. Единственное, что отправка это за ваш счет, а сам календарь будет подарок. Ой, чудово. Ну, всі посиланчики також ви можете знайти у нас під відео, а так буде вам значно зручніше. А, знаєте, мабуть, таке ключове питання щодо літа. Ви казали про те, що зміни після саміту відбудуться. Найголовніше, чи припиняться обстріл після саміту? Всі розклади показували, що в іюні якраз обстріли прекратяться. Ну, давайте ще раз перевіримо. Пр Смотрите, ситуация выглядит следующим образом. Обстрелы прекратятся, но все равно еще не полностью. То есть будет какое-то разочарование. То есть мы надеемся на одно, но, как всегда, как говорится, эта страна не до конца выполняет все условия. То есть значительно станет легче, но не до конца. Скажем так, что в каких-то местах еще будет сохраняться напряженная обстановка. Чи е, після цього та саміту про який говорили раніше змусять Росію все ж таки припинити будь-які наступальні операції, і можливо, ми дочекаємося, що з певних територій вони відступатимуть? Да, их, их примусят, и при том будет какая-то очень серьезная гибель у них, и они не оставляют еще идеи все-таки подорвать какое-то водохранилище у нас. У нас вообще вот вода в этом году несет разрушительную стихию, разрушение. Вода несет разрушение, вода несет изменения, и у них будет еще какой-то план подсказать, как под конец, вот сделать какую-то пакость, связанную все-таки с водой. То есть что-то они еще попытаются взорвать. Но ситуация будет еще разворачиваться таким образом, что они понесут колоссальные потери, или при этой акции, или в принципе что-то произойдет, когда у них будет просто... Это может, как говорится, вы вот смотрите, вода, Крымский мост, да, то есть они, они, смотрите, как интересно, как только они планируют какую-то гадость сделать на, сразу же стихии природы наказывают их. То есть они пытались взорвать дни прогресс, и мы видим, что произошло у них с колоссальным потопом по множеству областях. По, по, по множеству областей, когда у них там плотины не выдержали, да. Вот что-то подобное они опять попытаются затеять, опять что-то у нас подорвать, и итогом будет у них какое-то глобальное массовое разрушение. Как вариант это может быть падение Крымского моста или еще как какое-то падение чего-то, которое повлечет за собой э, большую гибель людей и как сказать, длительные наследки, которые придется им разгребать. То есть то, что произойдет, это не реши... невозможно будет решить быстро, то есть это будет требоваться годы на решение потом этой проблемы. Но это будет как кармическая обратка, да? То есть ты только плохое подумал, и оно уже тебе ударило по голове. То есть это будет какая-то серьезная кармическая обратка у них. Хотілося щоб, щоб вона відбулася значно раніше до того, як вони встигнуть зробити от, ті жахливі речі, про які ви говорили, по відношенню до України. А, також знаєте, от ми зараз почали говорити про саміт миру. І чи можна назвати саме цю подію тим, що кардинально змінить хід війни? Чи має відбутися щось ще знову ж таки? Можливо, якісь катаклізми на Росії, які глобально. Зменить ход войны. Да. Он ссыпает. <клух> Извиняюсь, поменяет ход войны. А, изменяя прерыванием самой войны. Чи як, як воно зміниться безпосередньо для України? Розуміємо, що для світа навіть прекрасний варіант просто тимчасова зупинка. Для нас наскільки це буде хороший? хороша зміна? Для нас це очень е, змінення. Смотрите, як будет будуть продемонстріровані якісь знаки, і ці знаки будуть касатися Росії, ці знаки будуть касатися України. знаете, как будто бы вот человек оказывается в лесу темном и не знает, куда идти. Вдруг в какой-то момент в этом лесу загораются огоньки и подсвечивают тебе тропинку, и ты понимаешь, о, я уже понимаю путь, куда двигаться. Вот так будет выглядеть решение этого саммита. То есть в какой-то момент мы сейчас находимся в такой кромешной тьме, мы уже дошли до состояния полного бессмыслия. И в какой-то момент этот сайт подсветит моменты, подсветит нам дорогу, подсветит нам путь и укажет правильное направление. Знаете, как дорожные знаки вдруг. Ничего не было, а тут вдруг тебе и разметка, и светофоры, и дорожные знаки, и указатели. И ты уже понимаешь, куда идти, чтобы не заблудиться. Чи всі вимоги дотримається Україна, всіх вимог, які висувають партнери, задля того, щоб ці хороші зміни для України відбулися Ну, не так легко Україні всі требування западних партнерів соблюдати, тому що це связано з разрушением той вертикалі власти, яка существует. Поэтому без смены власти невозможно будет внедрить все изменения.